Стояние столбом – это основное упражнение для создания единой внутренней структуры тела – нэйдзинь. Грубое уходит, тонкое приходит. Выравнивая тело по центру, добиваются раскрепощенности, когда все суставы становятся равномерно раскрытыми во всех направлениях. Этим достигается пронизывание всего тела единой ци, что является основой для внутренней структуры. Сначала необходимо промыть сердце и очиститься от забот, умиротворить мысли и успокоить дыхание. Откажись даже от малейшего насилия, насильственные деяния не соответствуют самоестественности великого предела. В покое ожидают движения. Чем дольше стоишь неподвижно, тем сильнее проявляется движение внутренней ци, и тем более явственно пробуждается колебание ци. Не пытаясь останавливать эту вибрацию, все время отслеживая выровненность тела по центру и отпускай конечности на вытягивание, фанчан. Ровность в способах для корпуса. Корпус свая, прямая, ровная, без каких-либо наклонов, пустота и подвижность хранятся внутри, тогда не бойся, что кто-то столкнет. Формирование внешней формы столба происходит снизу вверх, от ног через корпус к рукам и от грубого к тонкому, от мышц сухожилий и суставов к дыханию и ведению ци. Расстояние между ног – позиция ци-мабу, пальцы ног слегка захватывают землю. Ступни развернуты в форме иероглифа Ба, так, чтобы нагрузка на внутреннюю и внешнюю часть голеностопа была равномерной. Угол между ступнями не должен превышать 90 градусов. Колени согнуты и распирают наружу. Бедра скручивают пашунь. Обратите внимание на координацию между коленями и локтями. Чувство распирания в коленях аналогично чувству распирания в локтях. Пах свешен, по-китайски это называется дяодан. Ягодицы расслаблены и подпирающие раскрыты, ченкай. Копчик погружен вниз-вперед, хвостовые ворота выровнены по центру, вэй-люй-джунь-джен. Строго следите за подбиранием копчика вперед, он не должен отклоняться назад. Живот расслаблен, поясница подпирает назад. Округлость спины или черепашья спина, гуйбэй, равномерное растягивание спины от точки линтай между 6 и 7 грудными позвонками, как вверх-вниз, так и в стороны, лопатки раскрыты. Грудь опустошена, но не зажата, ключицы расправлены. Плечи погружены чэньцзян вниз, растянуты в стороны и слегка закрыты, вперед. 7-й шейный позвонок, точка даджуй, подпирает вверх-назад. Локти свешены, гуаджоу, и подпирающие раскрыты, ченкай, руки образуют круг. Внимание! Свешенность локтей – это не их направление вниз, а именно ощущение, тянущее к полу и погружающее плечи. Пальцы смотрят друг на друга, расположены на одной линии. Запястья осажены, дзовань. Центры ладоней опустошены. Глаза смотрят вперед, зрение расфокусированное и периферическое. Дыхание обратное брюшное через нос, ненапряженное и тихое. Все мышцы, не участвующие в поддержке позиции столба, расслаблены и отпущены. Запястья, локти и плечи на одной высоте. Ладони и поясница взаимораспираются, взаимоотталкиваются. Это основа усилия пэн. Ум полностью присутствует в теле, внимание поддерживает соблюдение правил. Голова вытягивает шею вверх, подбородок подпирает вниз. Любое напряжение в теле обязательно отразится на лице. Если лицо расслаблено, это признак расслабленности всех мышц тела. Макушка, точка байхуэй, и пах, точка хуэинь, взаиморастягиваются. Центральная ось строго перпендикулярна земле. Язык замыкает переднесрединный, жиньмай, и заднесрединный, думай, меридианы в точке сорочий мост, инцяо. Выход из стояния столбом, или иначе собирание воздействий, по сути является формой цигун, так как регулирует накопленную в практике столба ци. Выполняем 3 качания руками вверх-вниз, каждый раз с все большей амплитудой. Поднимание вверх, вдох, опускание, выдох. С 3-м опусканием разводим руки в стороны и собираем ноги в позицию цзэжаньши. Руки инициируют качание корпуса в стороны, помогая собирать ноги.
Поднимание рук вверх – вдох, опускание к животу – выдох. Если в теле появляется вибрационная волна, не следует ее ни стимулировать, ни пытаться насильно подавить. Это естественный процесс самораскрытия суставов и прохождения вибраций ЦИ. Расположить ладони на цихай, у мужчин правая, у женщин левая ладонь сверху. Вдох. Изометрическое давление рук на живот – выдох. Наконец выполняем 9 дыхательных циклов. На вдохе собирая ци всего тела в нижнем дантяне, а на выдохе распространяя ее по всему телу. Глаза можно прикрыть. Дух сконцентрирован, сердце умиротворенно.